Смирно, Вольно. Что я хочу вам сказать. Вы прошли самое длительное испытание. В принципе, еще не было ни одного призыва, который находился бы здесь уже. Некоторые из вас находятся больше 100 дней. То есть вы наверное, самый крепкий и самый износостойкий призыв, который у а вас а есть? И то есть вы можете с собой гордиться, вы с этим выходите в Новый год. Часть а. из вас уже вступится в И а. Раз... А. куда мы сможем вас отправить, отправим вас уже год. Вот. Что я хочу? Ну, хотел бы вам сказать, что мы вами очень сильно гордимся. То не знал, что можно три месяца в таких условиях прожить. Слава Украине! Слава! слава нации! Слава! Украина! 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 <пас> <пас> Украина! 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 Украина!

Ще три, ще три, ще трібочка, прилеті на вичка, стала самі ще не та ти созвани, не видим без води, бо небесотиша, там отипа.